переехали сюда в 2015 году. Нам этот район нравится, квартира нравится, чисто, уютно. Собственная квартира у семьи Мухамадиевых появилась 4 года назад. Всей суммы на покупку нового жилья не хватило, взяли кредит. Но уже через 2 года после рождения второго ребенка часть долга погасили за счет мат-капитала. Теперь ежемесячно они платят на 10 тысяч меньше. 6-7 лет мы квартиру снимали, однокомнатную квартиру. Потом уж думали, что надо свое что-то. Вот решили, потом 3-комнатную квартиру купили и материнским капиталом уменьшили сумму. Таким образом улучшили жилищные условия 20 тысяч семей. Это 90% от общего числа. Остальные потратили средства на пенсию или образование. Оплатить ясли или частный садик теперь можно сразу после получения сертификата. Ранее приходилось ждать 3 года. Появились и новые возможности. Появилось новое направление в распоряжении средств материнского капитала. Средства можно направить на социальную адаптацию, реабилитацию детей-инвалидов общества. Есть у нас перечень услуг, на которые что можно купить на реабилитацию ребенка-инвалида. Мат-капитал можно и разделить. Семьи с низким доходом могут претендовать на ежемесячные выплаты в счет капитала в течение 1,5 лет. Рассчитать уровень дохода своей семьи можно по простой схеме. Общий доход за год разделить на 12 месяцев и количество человек в семье. Если результат окажется меньше 14 тысяч, можно подавать заявление на выплаты. Могут не воспользоваться этими ежемесячными денежными выплатами. Это решение семьи. Это в основном для поддержки семей, у которых, вот у молодых семей, я так полагаю, направлено на то, чтобы поддержать их. Может быть, им в это время улучшение жилищных условий и не нужно. А вот сегодня поддержка такая, она им нужна. Программу мат-капитала продлили до 2021 года. Если сейчас его размер составляет 453 тысячи, то уже к 2020-му сумма вырастет до 470 тысяч рублей. Юлия Муратова, Данил Филатов, ТНВ, Казань.